Ну-ка еще. Уговоришь ты его или нет? А? Уговоришь ты или нет это дерево? Тяжелая. А немножко осталось уже. Немножко уже осталось. Меченая. Угу. Чё? Чё смеешься? А? Чё смеешься? Там метка, да, есть. А? Метка, говорю, есть на этом дереве. Сережка тебя не видит. А? Сережка тебя не видит, как ты грибы собираешь. Самый большой гриб нашел. Ничего себе. У тебя корень под ногами прямо шевелится. Ты прямо на корне стоишь. Не буду больше. Не будешь? Вообще ноль. Да ладно, у нас вон какой гриб большой. А да, покажем. Меченый. Айда, помогай. Чего? Гриб. Завален? А, веревку надо. Веревку. Где, что ли? Ой. Вот, не будите русского медведя. Как впаду в гости сделаю. Ты не падай. Вот это забрался, вот это забрался. Он герой. Давай аккуратно. Ну вот. Завалили дерево.